Итак, всем привет, ребят. Вот такой вот звук двигателя. Непонятно что. Посоветовался с друзьями, с автолюбителями. Решили, что это с форсункой что-то. С одной или с двумя. Ну, скорее всего, с одной. Потому что запускается. Запустилась, в принципе, после где-то 10-го раза, наверное. Гонял я ее, пока запустил. Вот этот звук. Сейчас будем разбираться. Снимаем провода свечей накала, чтобы не мешали. Они просто вытаскиваются тут. Вот 4 штучки. Отводим их в сторону. Вот тут уже больше доступ у нас. Так, ребята, снял сливную трубочку между форсунками. Начал с первой. Потихоньку откручиваю. Такой вот ключ. 27. Знаю, что я хорошо ли я сделаю. Но до станции ехать далеко, 40 километров. Поэтому, если уж совсем нифига не получится, то придется эвакуатор вызывать или как-то буксировать ее. Но хочу попробовать все-таки посмотреть, что там такое. Итак, ребята, вот разница между двумя форсунками. То есть я снял третью. Вот она мокрая. Это сухая. То есть фиг знает. Какая-то из них работала, какая-то нет. Но это мокрая, если да, то хотя бы лила. В принципе, как сейчас двигатель не заводился, только пшикал. Значит, походу она все-таки топливо давала. Сейчас попробую проверить ее. Итак, ребята, звук не пропал. Проверял форсунки, снимал. Форсунки нормально. То есть остается теперь два варианта. Либо ремень ГРМ, говорят, мог метко перескочить. Либо шпонка. Могло то там срезать. Вот. Там, так, ну, плохо видно, ну, короче, на валу, распредвалу. Ну, еще может быть с аппаратурой что-то. Хотя это уже, скажем, такой вариант третий. Непонятно. Ну, сейчас буду смотреть на метки ремня. Что там видно. Как-то узнать, там они не там, сбились, не сбились. Буду показывать. Так вот, причина всех моих страданий. Не могли завести звук этот посторонний. Это все. Это, оказывается, перескочил ремень. Насколько зубов, как мы просто не заметили, не узнали. Вот, но то, что он перескочил, это факт, что вчера поставили на место. И машина завелась нормально. Ремень поставили старый, так как тут был растянут. Ну, съездил, купил новый с набором натяжных роликов. Кстати, сейчас я покажу. Вот
такой наборчик. Стоит 1650 гривен. В принципе, там был чуть подешевле еще. Но он должен был быть только сегодня. Мне ждать не хотелось. Ну, сейчас будем менять ремень. Значит, как это делается? Там в книге пишет и в Ютубе везде рассказывает. Да не знаю, эту пробку сейчас покажу вам. Нет, где она там? Короче, там она... В общем, она вон справа от щупа. Вот у нас щуп. Вот, ну, короче. Вот. Там справа, практически там, да, прям рядом с ним, справа в том же месте, где трубка щупа выходит с блока, там есть такая пробочка под звездочку. Там ее рекомендуют выкрутить, туда вставить штырь, там туда-сюда, короче, и зафиксировать верхнюю мертвую точку, и так будет начинаться замена ремня. Ну, естественно, этого найма вот тут и дело где-то на каких-то СТО. Это все очень сложно, там до нее добраться нереально. Вот, ну и в принципе и незачем. Вот так, как я покажу, сейчас я ее найти. Где вот рука? Так. Сейчас вот она у нас тут есть. Смотровое окно. Вот оно. Блин. Где же его там увидеть-то? Вот оно. Вот оно, смотровое окно. Вот там метки на маховике и метки на блоке, на крышке, короче, маховика. Вот это у меня зеленая метка, и рядом с ней там есть еще как бы впадина такая, отверстие, где можно зафиксировать этот маховик, чтобы открутить там и болт. Ну, короче, вот оно, это все. То есть выставляем его так. Это у нас сейчас верхняя мертвая точка первого цилиндра. Вот она. Так, сейчас собью. Это все штука. Вот она, метка распредвала. Она должна быть сойтись. Здесь есть тоже вот такая, как бы зазубрина. Вот, и на крышке там пластиковое это есть. Тоже это окно. Ну, в принципе, как бы оно, не знаю, для чего это нужно. Его снимать, все равно эту крышку надо снимать. Вот там дальше видно на ТНВД меточка есть. То есть метки там прям впадины такие в этом, в зубе. И вот как коленвала у нас так вот видно, да? Он практически вертикально еще стоит по отношению к двигателю. И есть у нас метки, ну сейчас я этот ремень сниму, старый, буду ставить новый, чтобы снять этот ремень. Надо вот, пока ничего сложного, сейчас открутить вот этот натяжной, где вот там видно, вот он, натяжной ролик. Вот он там. Там гайка на 16 была. Ее срубил, ключа не было. Сейчас поставлю.
поставлю на 17. Поставил пока временную. Купил нормальные гайки, такие, когда должны были быть. Сейчас поставлю их. И сейчас будем пробовать. Как бы ничего сложного. Сам боялся, но приехал парень. Больше 2 недель машина стояла, не мог завести. Не мог никого найти. Нашел парня. Приехал там буквально, может, час. Туда-сюда мы машину завели. И сейчас я уже буду начинать сам. Так, ребята, самая большая проблема оказалась при замене ремня. Ну, в принципе, если в один ремень, то вообще никаких проблем. Это меняю еще и натяжные ролики. Снятие вот этого ролика паразита, блин, он во всех смыслах паразит. Потому что его снять это капец. Тут здесь один болт, 2, 3. Вот они здесь. Там еще и под шестигранник внутренний. Здесь на 10 болтик стоит. Внизу нижний это как бы фиксатор. Вот эти 2 крепежных под граненку. И еще тут один есть, там не видно его. Его тоже надо открутить, чтобы вот эта штука чуть отодвинулась, ослабла, и тогда он вытаскивается вверх. Я его уже поставил на место. Сейчас не закрутил, сейчас буду закручивать. Даже не знаю, тот пробовал старый, тоже он в принципе хороший, ничего, ни люфта, ничего в нем нету. Вот он. Ну, раз уже купил, это еще из Словакии, где-то там я видел. Производитель. Вот, то есть, думаю, тоже, наверное, хороший какой-то был. Ну, раз уже купил набор этот, 2 натяжных, то есть натяжной и этот паразит, ремень, уже все поменяю, чтобы не думать. Вот, ну все, сейчас буду закручивать этого паразита, ставить ремень, ставить натяжной ролик, и в принципе все. Вот этот ремень, ребята, вот на нем метки есть, ну и направление движения ремня, вот стрелочки стоят, вот эта метка. Так, эта метка должна на ТНВД стоять, на шестерне аппаратуры, то есть вот это на распредвалу, а вот это двухсторонняя получается у нас внизу. Это метка коленвала, вот он тут и снизу на ремне есть, и на внутренней стороне. Так, вот она, чтобы хорошо, короче, сделать, потому что не на всех ремнях такое есть. Для удобства, что когда накладываешь на шестерни коленвала, видно было эту метку, где там, чтобы не искать там ее пальцем или метить еще что-нибудь. Сейчас буду ставить на коленвал. Здесь вот эта метка у нас на ремне беленькая. Так, где она уже? Так-то вижу, там. Вот она. Ну и должна попасть на вот эту метку на коленвале шестерни. Вот там она и белым помечена, будет не видно, камера. Зазубрена вот это внизу, которая вертикально он стоит шестерни сейчас в самом низу. Вот ставим на эту метку. Потом второй должна у нас сойтись с меткой на распредвале. Вот она. Там мятинка есть. Должны быть мятинки на зубах, не просто краска, потому что может кто-то там что-то метил. У меня тут на аппаратуре есть 2. То есть одна
Непонятно, кто ее там ставил. Это первые, которые ближе. Вот там внизу. Это нижняя. Вот она. То правильно. Там есть вмятина в зубе. Итак, ребята, все получилось. Сейчас продемонстрирую запуск. Так вот, тот волшебный звук, который все хотят слышать в своем двигателе. Все хорошо. Ремень на месте. Значит, хочу обратить внимание, рассказать о некоторых нюансах, на которые следует обратить внимание при, кто будет менять сам этот ремень ГРМ, мало ли, может у кого-то такая же ситуация. Значит, вот этот ролик, я сейчас покажу его, где он там у меня, все покажу так, в руке, вот он. Значит, чтобы его поставить, надо правильно. Здесь вот это отверстие, там есть тоже такой, то ли болт, я там толком не видел, что там такое, то ли болтик, то ли просто фиксатор какой-то. Должно попасть этим отверстием на этот фиксатор. И туда уже его затягивать. Иначе согнется вот эта планка. И этот ролик заклинить будет стоять. То есть он не будет крутиться, что у меня было. Тоже вроде не в спешке, просто даже не знал, что там есть такая штука. Зажал его, и он стоял, не крутился. Потом разобрался уже, все завели, сделали, а потом уже потихоньку стал смотреть, что там, как все работает. То есть оказалось, что он стоит на месте. И в результате на ремне, ну ничего как бы не критично, он там поработал минуты 2. Стерлись эти метки все, блин, сразу же, естественно. Вот, и еще здесь, конечно, тоже надо обратить внимание на вот этот болт. Где он там у нас? Ну, шкива коленвала, то есть генератора. Его при замене надо снимать, потом поставить на место, надо хорошо закрутить, зажать, чтобы он не слетал. Тоже такая же была фигня. Его не зажал, просто типа закрутил там, проворачивавший двигатель, но этого было мало. И он потихоньку стал откручиваться, и ремень стал слазить отсюда. Пока я сразу не понял, ну что ж такое. То есть там этот шкив стоит как еще как ограничитель ремня, не дает ремню слезть. Шестерень. Вот, еще по поводу этих точек, верхней мертвой точки рассказывал. Но кто будет сомневаться в правильности там тех меток на маховике, лучше открутить первую форсунку. Вот она здесь у нас. Выкрутить ее и вставить туда аккуратненько, что там вдвоем, конечно, надо, чтобы один крутил, второй там держал. И поднять верхнюю мертвую точку. Поршень сам. Прям на поршень там ставится аккуратно. Какая-нибудь проволока-то, ну что-то такое, чтобы не упало туда, конечно. И аккуратно подвести верхнюю самую точку. Там будет видно, он заходит, чуть-чуть будет стоять на месте, там чуть вниз, вверх, то есть
И туда вы убедитесь точно уже, что это верхняя мертвая точка. Вот, ну что мне было, все поставили по меткам, завели, дымело сильно, прям, блин, капец, весь гараж был в дыму. Вот, думали, может, из-за прошлого раза там может еще солярка осталась, выхлопной, там то все. Но оказалось, что нет. То есть переставили на один зуб ТЗД. Назад, по-моему, я уже не помню, мы там крутили. Вот, и все сразу с полтычка завелась. Отлично работает. Все хорошо. Как бы сейчас буду ставить все на место, все эти крышки, капот. Ну, все, короче, собирать. То есть все, слава богу, хорошо получилось. Всем удачи, всем никаких поломок, как говорится, ни гвоздя, ни жезла. Всем пока, подписывайтесь на мой канал. Пока.